В Италии один мужчина получил штраф за слишком громкий храп. Его соседи вызвали полицию, заявив, что ночной гром мешает им спать уже много лет. В суде сосед утверждал, что из-за храпа у него начались головные боли и бессонница. Самое удивительное, что судья встал на сторону истца и обязал храпуна заплатить штраф в размере нескольких тысяч евро. После этого случая многие стали спорить, а можно ли вообще управлять храпом? А кого из ваших знакомых вы бы оштрафовали за ночные концерты?